Мы по просмотру обошли Олимпиаду 5 раз. Мы обошли все рекорды, которые были до нас. Мы продали за 3 минуты все билеты на бой Макгрегор-Хабиб. И мы обошли чемпионат мира по футболу впервые. Это просто невероятно. Да. И просто оставить смешанный вид спорта без внимания уже не получится ни у кого. Все по плану пошло у Хабиба с Конором? Я думаю, да. Я об этом описывал месяца 3 назад. А потом за 2 недели до боя. То, что мы планировали, что мы его прикончим в 3-4 раунде, нам удалось. Какая у вас была первая реакция после его боя? Мы выполнили задачу, поставленную перед собой. В этом весе очень многие комментировали и говорили, что Хабиб не настоящий чемпион. Двумя поясами Макгрегор более достоин быть чемпионом. Было понятно, в общем-то, и очевидно то, что он выпрыгнул из клетки, потому что когда задевают твою религию, твоих родителей, родных, страну и президента, ну, странно было бы, если он по-другому повелся и спустил это все на тормозах. Это очевидная реакция. Но, тем не менее, он показал, где бизнес и где честь. Но, тем не менее, как-то вот все разделились. Кто-то сказал, что нет, это не совсем правильно, кто-то говорит, нет, это довольно достойный поступок. Как вы к этому отнеслись и как Хабиб сейчас уже думает? По происшествию, когда он выпрыгнул, я помню, я закрыл глаза. А то, что происходит внутри октагона, за это его никто не осудит. Но то, что происходит вне октагона, вину не списывать ни за что. Потому что там были болельщики и Хабиба, и Конора. Это могло влиться в очень большую драку, неуправляемую. И это могло вообще поставить вопрос, адекватен ли он как боец в таких критических ситуациях. Поэтому я понимаю, что его доводили до этого. Начали они никак не успокаивались, они оскорбляли религию, как сказали, семью, страну, и все, что возможно было. И когда он доминировал в каждом раунде, он приближался к сетке и выражал и нецензурными, и оскорбляя. И Хабиб после окончания боя сразу начал его искать, вытащил капу, бросил его в сторону. Но один из моментов, охранник его держал, он его ложным движением, каким ходу обманул и перепрыгнул через это. Но когда он уже перелетел оттуда, уже прыгнул среди людей, там мешались и полиция, и охранники, и личные охранники, и со стороны. И потасовка началась 4 на 4 уже. На сегодняшний день что происходит? Какие-то судебные тяжбы? Идет судебный момент разбирательства. И есть такой момент, что его от 250 до 500 тысяч оштрафуют за то, что он выпрыгнул через сетку. Я думаю, будет дисквалификация 4 или 6 месяцев. Будет, да? Да. А как он к этому относится? Как Сегодня он все это утром воспринял? мы бегали зарядку, и он включил видео, на котором мы бегали. Дана говорит, посмотри, что отец делает со мной. Обычно люди отдыхают целый месяц, восстанавливаются, а он после 3 дней меня, значит, на песке загоняет. На что Дана посмеялся, видимо, он строг тебе. А вы считаете, что вы строги к нему на самом-то деле? Я всегда был строг к ученикам, именно в таких ситуациях, когда они высший результат, он стоит нервов, он стоит крови, он стоит всего, но надо держаться. А как думаете, ему тяжелее с вами или вам тяжело с ним? Мне тяжело. Он тяжелый? Не, он не тяжелый. Мне тяжело, потому что я уже в возрасте, я много пережил, я очень много переживал в углу. В последнее время, вообще в последних вот этих 3 боях, я не знал, что такое давление. У меня начало меняться давление, и это начали вокруг дежурят врачи. Скоро это ненормально. И я ночью начал вставать, начал ходить по комнате, есть 2 или 3 раза больше. Это нервы? Да, да. И такие моменты были. Жена спрашивает, 2 часа ночи, что ты делаешь? Я говорю, еще что-то придумаю.
тебе это зачем? А к этому времени я поел груда яблок, там еще чего-то и так далее. Ну, были такие моменты. Последние 3 недели. Вам интересен бой с Фергюсоном и состоится ли он? Мне всегда интересны были эти бои. 11 побед без проигрышной серии у Фергюсона и 11 у Хабиба UFC. Такой боя не было в истории UFC. Мы по просмотру обошли Олимпиаду 5 раз. Да. Мы обошли все рекорды, которые были до нас. Мы продали за 3 минуты все билеты на бой этот. На бой Да. Макгрегор-Хабиб. И мы обошли чемпионат мира по футболу впервые. Это просто невероятно. Да, и просто оставить смешанный вид спорта без внимания уже не получится ни у кого. А сколько Это еще боев? бизнес, это интересы, это противостояние 2 миров. Сколько, думаете, еще он проведет боев? Я думаю, 3 боя. И все. Ну, а потом, после 32 лет, я думаю, нужно... У нас предки говорят, тебя покидают 4 качества после 32 лет. Надо с этим мириться, это непросто. Как-то вот, кстати, Александр Медведев, я приезжала к нему домой, и мы сидели с ним, он мне говорит, тот президент Фила, что ли, ему сказал, что уйти непобежденным – это талант, а уйти вовремя – это еще больше талант. Уйти вовремя с ковра, чтобы остаться непобежденным. А он не задумался, что вообще закончить после этого боя карьеру? Нет? Я не думаю, он полон сил, он готов. Полон сил? Мы видели, что соперники, допустим, не выдерживают после этих раундов, чемпионские раунды, он выглядит лучше. Сейчас такой соперник, я думаю, Порье и Фергюсон. Фергюсон на длинном, серии побед, он вернулся, он выиграл досрочно. Я думаю, этот бой будет очень интересным. Но я всегда мечтал о бое Жорж Сен-Пьер и Хабиб. Человек, который выиграл, 6-7 раз засчитал пояс. Вернувшись спустя 4 года, он выигрывает следующую весовую категорию. Он легенда, и я хотел бы попробовать с ними силой. Кстати, вот я сейчас вспомнила про Медведя, 3-кратный олимпийский чемпион. И когда я у него спросила о том, что самое тяжелое было в спорте, он сказал, самое тяжелое – это весогонка. Он говорит, я думал, что умру. Он говорит, это самое сложное было, потому что и психика изнашивается, ну все там, и мышцы и так далее. Вот я знаю, что Хабибу очень сложно было с весогонкой. Как он ее перебарывал, как происходила весогонка у него? Во-первых, он за 6-7 часов до взвешивания сделал норму. Ни в коем образом нельзя делать заранее вес и ждать. Это очень мучительно и тяжело. Обычно мы максимум оставляем 4-3,5 часа. Это чтобы отдохнуть и вновь вернуться в гонку, если не сгонит. Это запасное такое время, которое мы для страховки оставляем. А Хабиб оставил это время в 2 раза больше. Поэтому ему эти 7 часов кажется, что идут 70 дней. Ну да, это, наверное... А что для него самое сложное вообще в спорте? Ну, во-первых, когда заканчивается вода в твоем организме, начинается сгонка с мышц, то, что есть. И горячей водой, и, весогонками, и обматываем полотенце, и горячую воду, парной. Ну, много разных моментов. Мажут и мазью, чтобы быстро вспотеть. Ну, много вариантов. Ну, мы по виду, по состоянию, по отработке понимаем, и сколько же в нем осталось жидкости. Вот это самое тяжелое, последние 2,5-3 килограмма. Как вы считаете, нужно ли боксировать Хабибу с Флойдом Мэйвезером, или это все утка вообще? Ну, вот я думаю, если в нашем углу полгода будет Ломаченко, Тайсон и Али, боксы прогресса, который работает, я думаю, мы покажем миру хороший бой. Мы обучаем, почему нет. Какие шансы? Я думаю, соперник очень серьезен, но на нашей стороне будет желание выиграть и 0 в графе проигрыша. Мы знаем, что это талантливый, Очень, да, талант. миром признанный мастер. Нам предстоит показать то, что нет у соперника. Но он состоится, этот бой? Я надеюсь, да. А когда, если он состоится? Я каждый раз искал сильных соперников, любил риски. Почему не попробовать? Хабиб обучаем, и в ближнем бою, мне кажется, соперник будет быстрее, но мы будем выносливее и сильнее. Чья инициатива была пригласить Олега Токтарова, ваша или Хабиба? Ну, я написал в Инстаграме, что я прощаю Конора. Бой закончился.
не нужно из этого раздувать этот спорт. А идея пригласить, значит, Тахтарова, Хабиб сам его пригласил, и я считаю, он это сделал правильно. Мы с ним были утром на зарядке, вечером встретились, значит, нашим спортивным клубом, поужинали, потом на зарядке поборолись, отработали с ним, говорили о перспективах развития, о фильмах, которые он снимает, о боях Хабиба, который предстоит. И решили посетить древний город Дербент. Там тоже пообедали. Потом, после обхода всего крепости, попили чаю там и двинули в сторону Дубки, Сулакский каньон. Больше всего он был удивлен с каньона. Да ладно, серьезно? Да. Это такая неописуемая красота, очень большой высоты. Потом вместе с нами он зашел в мечеть, хотел ознакомиться больше с культурой, и мы спустились сюда, в Кизилюртский каньон. Очень хорошо здесь встретили нам в рыбном хозяйстве. Все деликатесы, все здесь было, накормили. Он был под впечатлением? Да. Уехал? Да, и ночью 2:30 он мне пишет, какие замечательные люди в Дагестане. Я был очень рад. Эта экскурсия была один из лучших. Что я написал? Олег Николаевич, мы тебя ждем. Все было отлично. Счастливой дороги. Вот таким образом расстались. Наверное, в Дагестане никого не удивляет вот эта широта приема гостей ваших. А какой самый дорогой гость в вашем доме был? И какие традиции сохраняются по сей день в вашей семье? Ну вот гостям всегда рады. Не только у меня дома, это вообще на Кавказе, в Дагестане особо стоя принимать, обслуживать гостя, делать ему приятное, потом его провожать. Это нам передали наши предки, это наши традиции. Я хотел, чтобы они продолжались, и точно так же люди, которые приезжали, уезжали от нас довольными. Вот после поездки, которые даже посетили Дагестан, наш край. Их было очень много, отдельно выделять никого не хочу, потому что гостей было очень много, и министры спорта, и руководители регионов, и спортсмены, и люди искусства, художники. Ну, разных людей было здесь. Ну и сегодня я в прямом эфире пригласил и Конора. Да? Да, я сделал такое заявление, пригласил Конора в гости. И почему бы, значит, ему не посетить Дагестан? Вы на самом деле его простили? Да. Вот абсолютно. Вот понимаете, вот... За те оскорбления? Вот. Нет, это все в прошлом. Нельзя останавливаться, жизнь продолжается. И наша религия должна показать милосердие не на словах, а на деле. Если он приедет, вы увидите то же самое. Примем его как дорогого гостя. И Хабиб примет его также? Но и Хабиб никогда, значит, чего объявлял я, значит, он этого не отрицал. Таковы правила игры, вековые традиции нашей республики. А Конор сказал о том, что это только начало войны, что мира не будет никогда. Ну, какой бы он ни примет вот сейчас решение, я буду ее уважать. Будет война. Вы готовы? Будет война, будет еще интереснее. Ну, когда нам предложили 15 миллионов за матч-реванш, да. Мы сказали, увеличьте 2 раза, чтобы пообщаться. Мы знаем себе цену. Не поступило еще предложение? Ну, еще, следующее. На что чуть-чуть я ввел шок руководства UFC. Как развивается и будет развиваться, как вы думаете, у Хабиба отношения с UFC? Он однозначно заявил, что если будет уволен Зубайру, его не будет UFC. Это точно? Да. Мы уже не меряем здесь деньги. Нам больше важны наши отношения с нашими соседями, нашими близкими друзьями. В команде, в которой он бился, он оставляет одного из них и двигается сам дальше. Как это выглядит? Ну, это предательство. Это, я бы сказал, легкой руки такой формы. Чуть-чуть мерзко это выглядит. Это не по-нашему. Представьте, человек, который двигается в лагере, готовит меня к бою уже больше 5-6 лет, ты его оставляешь и сам идешь вперед. Это не по-нашему. Не угадали, называется. С Хабибом переговоры не будут, пока для Зубайра не будут комфортные условия UFC.
Это очень важно, я думаю. Когда вам позвонил Владимир Владимирович Путин, наш лидер, какое у вас было, какое у Хабиба было ощущение, чувство после боя? Это было 7 утром. Трансляция на 165 стран. Если бы Хабибу дали микрофон, он хотел его поздравить с днем рождения. Значит, такой возможности не предоставили ему. Не знаю, это было умышленно или это просто не дали ему микрофон. Вопрос стоял, будет ли вообще пояс у Хабиба или нет. Но Хабиб не хотел уйти с октагона, пока его Рокхольд и Кормье не успокоили и не повели по трибуне помещение, где он готовился, разминался бою, к себе, и его попросили выйти на пресс-конференцию. На что Хабиб ответил: если пояса не будет, я не выхожу. И второй раз подошли, что вышел на пресс-конференцию, он сказал: я не выйду, если на мне пояса не будет. Я выиграл бой. Если я нарушил закон, я сяду в тюрьму, я приму все наказания, но я уйду отсюда с поясом. Если сажаете в тюрьму, значит, сажайте с поясом. Я готов ответить за то, что я нарушил. После этого дали ему пояс, и он вышел к журналистам. Нигде так не оценивают, как дома, мы это знаем, но все-таки, тем не менее, где больше поклонников у вас? Я думаю, бывший СССР, СНГ, вот на этой территории больше всего у нас болельщиков. Я побывал в Таджикистане, Казахстане, в Киргизии, в Узбекистане, в этих единственные, значит, из Союзной Республики, то, что мы не были, это Туркменистан. Я там служил 2 года, мне очень хочется побывать там, а мы приглашены туда. А так в остальных регионах мы были, и здесь больше всего наших болельщиков. Ну и, скажем, Ближний Восток, очень много мусульманских, арабских стран, от которых 7 государств у нас есть приглашение. В ближайший месяц мы их посетим. Вокруг вас очень много людей. А чье мнение для вас абсолютно, беспрекословно очень важное? Честно говоря, мне вот ветераны, которые выступали, защищали честь нашей республики, нашей страны, чемпионы мира, олимпийские чемпионы, я был вместе с ними. Как до того, как Хабиб приедет, я с ним обсуждал, каким образом наказать его. И что они сказали? Они сказали, не стоит так строго к ним относиться. Но я сказал, ну хотя бы я дам вид, что я недоволен им. Ну, и когда мы встретились с главой страны, Владимиром Владимировичем, вторым предложением его было не строго наказывать. Мы не знаем ту ситуацию, которая происходила там, как он. Кстати, когда вы встретились с Владимиром Владимировичем, вот та оценка, которую он дал, когда вы его воочию уже видите, не на экране телевизора, а видите его, как меня сейчас, и я вас. Вот какое у вас ощущение было, какое чувство, то, что признал он победу Хабиба? Во-первых, очень легкое передвижение. В нем видно, что он занимается и держит форму, в первую очередь. И я давно хотел ему задать вопрос при такой встрече, сколько вы занимаетесь в сутки как специалист? Утром час 10 или вечерней тренировки? На что он сказал, 45 минут плавает, потом общеразвивающее упражнение, в вечерней части час 45. В этом возрасте быть в такой форме, это очень трудно. Подвиг. Но он находится в лучшей форме. Каждый день он, да, занимается спортом? Каждый день. А какие выводы самые главные вы сделали после боя Хабиб-Конор? Какой бы ни был, значит, реклама вокруг нас, и какое бы ни было давление, оставаться самим собой и делать то, что мы умеем лучше всего. Там не делайте 10, 12, 15 приемов. Там делайте 3-5 максимум лучшие ваши движения. Они были использованы в этом бою. Если бой прошел бы все раунды, могли бы отдать победу Конору и было бы судейство адекватным? Нет. Там, если прошли бы все раунды, давайте вот посмотрим. Первый раунд. Он больше 4 минут был под Хабибом. Да. Под Хабибом. Все специалисты считают, что в это время Хабиб не нанес ему большого ущерба. Но был перевод, было добивание, контроль.
И единогласно выигрышный первый раунд. Во втором раунде Хабиб уничтожал его. При обратном стечении обстоятельств я уверен, что бой остановили. Настолько было преимущество Хабиба, и второй раунд это был 10-8 счет. А он сдался еще до этого, как он сказал? Нет, я говорю о втором. Первый раунд Хабиб выиграл, второй раунд было полное доминирование и преимущество 2 балла, 10-8. В третьем раунде Хабиб решил удивить мир. Вот теперь я вам покажу, что я умею биться в стойке. Раунд был 4-3 по ударам и очень ровный. Хабиб попал 4, по Хабибу попали 3 раза. Но последние 45 секунд он прижал к его сетке, контролировал и доминировал. Ну как он мог выиграть? Теперь четвертый раунд. В четвертом раунде полное доминирование, перевод партер, занял позицию, и он его заставил сдаться. Ну, скажем, пятый раунд выиграл бы полностью Конор. Ну, что из этого? Ничего, да. 3 железных, 1 ровный. Ну, за это не выиграл бы. Я имела в виду, что Хабиб, он даже где-то сказал, что Конор сдался еще до этого. Он посмотрел в глаза ему. Когда зашел Хабиб, я его нашел сломленным, мне Хабиб сказал. Вот так. Это соперник. Посмотрите последний дуэль взглядов. Да, он смотрит... Он ему смотрит не прямо в глаза, а в другую сторону. Там мне уже было понятно, что он позиции сдал Хабибу. Вы это увидели, да? Психологически, да. Я об этом ему напомнил перед выходом. Ты же понимаешь, он твой, надо продолжать, как ты идешь. Угу. Так. А какая сумма была потрачена на подготовку с Конором? Было ли затрат на это хотя бы? Это было затратно? Вот смотрите, вокруг Хабиба было 7 человек. Плюс поддержать его еще приехало за 2 недели человек 14. Ну, попробуйте 21 человек содержать в Америке. Ну да. А кемп его стоило больше 150 тысяч долларов. Подготовка 100 дней. О. Это целая команда. Все они были, все они помогали Хабибу. Они готовились для себя, потихоньку получали там опыт, но они все готовили Хабиба. И тот же Исет, и тот же Зубайру, и Салим, боксер, и Умар маленький, и Абу-Бакар. Ну, вся команда, она работала на Хабиба. И тот же, возьмем, приехал к нему Джон Фич, был Рокхольд, бывший чемпион, Кармье. Вся эта команда очень часто подбадривала, поддерживала Веласкес, бывший чемпион в тяжелом весе. Ну, вокруг Хабиба была создана такая аура и лучшие бойцы, которые подготовила АК, бывших своих чемпионов, и все тренера. И даже мы видели, что Ризван и Али Абдул-Азиз находились все время возле них. Это менеджеры. Это здорово. Вся одна команда, огромная команда. Ну, весь мир признает, что это лучшая команда на сегодняшний день. Они в атаке идут вместе, и защищают, и готовят. И у них лучший результат. Поэтому они не могут друг друга бросить, кинуть. Это даже вообще не знаю, где-то, наверное, могут, а здесь нет. Здесь нет. Недавно мы знаем, что Рамзан Ахматович принял очень душевно Хабиба на своей земле в Чечне. Наградил. Вот что для него и для вас это награда, звание. Вот. И насколько приятно, что первые лица так вот оценивают. Я очень много раз бывал в Чечне и с ребятами во время подготовки, и во время серьезных боев. Там сидел. И лично несколько раз ужинал вместе с ним. Он хочет делать один из сильнейших свою команду. Он создает для нее все условия, приглашает лучших спортсменов. Но в созидательной форме человек делает для своей республики все от него зависящее. Я благодарен то, что он делает и для своих, и для российских спортсменов. Там Малютин, там Александр Емельяненко, там наш Максим. Там очень много со всей России хорошие бойцы, которые там ушел оттуда Анкалаев UFC, вот сейчас убедительно выиграл. Ну, я считаю, что там большой вклад Рамзана Ахматовича. Мы знаем, что Мухаммед Али выступал против, не боялся выступать против своей общественности. И выступал очень довольно-таки жестко, четко. Сейчас нередко сравнивают его с Хабибом. Насколько это сравнение уместно и насколько импонирует вам Мухаммед Али?
Ну, я не все могу сегодня, допустим, поддержать. Некоторые резкие высказывания, я их осуждаю и консультирую Хабиба в этом плане. Нельзя быть жестким по отношению к недостаткам других людей. Надо быть поучительным и милосердным. И по религии это приветствуется. И если даже есть ошибки у других людей, у кого-то больше, у кого-то меньше, так ведь живой человек, и у тебя они есть. Поэтому это нужно в легкой форме, в хорошей форме, созидательной, такой форме нужно подойти, если даже ты делаешь кому-то замечание. Вот я не знаю, как вы, наверное, тоже заметили, что жизнь, она на самом деле пролетает очень быстро. Как-то вот я сейчас только начала замечать, насколько она быстро летит. И вот человек религиозный, он понимает, что этой жизни ничего не заканчивается, правильно? Да. Но наши вот эти победы, пояса, триумфы, они Господу не нужны. Всевышний не нуждается в этом. Он нуждается, кому в этом полюбили, накормили, напоили, помогли за наши благие дела. Вот когда происходит вот этот ажиотаж вокруг Хабиба, вот как мы сегодня видели, как ему удается внутри себя не возвыситься вот от такого признания, мирового признания? Вот эти 1,5 года, вот последние 1,5 года, но Хабиб не может пойти на рынок и купить себе яблоки. Понимаете, это элементарная, простая вещь. Выбрать яблоки и прийти домой. Это непростая ситуация. Непростая. Поверьте. Есть другой момент. Вот у него есть контракт с несколькими, допустим, изданиями, журналистами, где ему даже за интервью платят деньги по контракту. Значит, здесь очень такая строгая, неприятная ситуация. А вот здесь благоприятная ситуация, где ты можешь заработать, говоря правду, неся здоровый образ жизни, значит, комментируя ту ситуацию, что полезно, что нет. Он может плюс еще и заработать деньги. Поэтому нужно это все ставить на весы. И вот это все должно приносить пользу для общества. Ни в коем образом для себя, и это был негатив для окружающих. Поэтому вот нужно все взвешивать, нужно учиться, нужно нести ценности, которые, значит, несут пользу для общества и в целом для страны. В России есть 2 выдающихся известных бойца. Это Федор Емельяненко и теперь уже, наверное, Хабиб Нурмагомедов. Они оба религиозные, они оба верующие люди. Не кажется ли вам, чтобы стать очень большим спортсменом, именно в таком мировом формате, должен быть фундамент именно вера в Бога, вера во Всевышнего? Очень важно иметь ценности, которые несут для общества благо. Эти ценности – это вера Всевышнего. Мы все под Богом. Поэтому не знаю, как Федор, но мы не спали во время его боя. Ни в коем образом. Это и не ирония. Нам интересно, он выиграет или проиграет. Это очень интересно. Вы смотрели? Да, конечно. И я делал ставку. Во время боя меня очень многие спрашивали, как вы думаете, он в возрасте проиграет или нет? Я говорю, нет, Федор выиграет в этом бою. Ему будет в финале тяжело. И мы смотрим его бои, и на его боях нынешняя молодежь выросла. Мне всегда импонировало спокойствие. Мне всегда, значит, нравилась его манера ведения до боя и после боя. Я считаю, это идеальный вариант. А как вы думаете, вот следующий его бой как раз-таки с Райной Бейдер, да? Правильно? Да. Кто победит? Нельзя об этом говорить сейчас, именно сейчас. Но Федору в этом бою будет очень тяжело. Тяжело будет? Да. Все зависит, как он подойдет к этому бою, в какой форме. В каком случае он может победить? При 6 хороших спарринг-партнерах и при такой подготовке, как с Крокопом. Скажите, а как ислам относится к татуировкам? Религия относится? По исламу? Ислам? Да, по исламу. Ну, это очень нежелательная вещь, это татуировки в исламе. То есть категорически против? Такое красивое создание создано Всевышним. Ну, тело, зачем? как его можно портить? Да. Ну, зачем нужны эти украшения на теле? Я не думаю, что это хорошо и для здоровья.
Скажите, вот в прессе то, что просочилась такая информация, что Хабиб, может быть, уйдет из UFC в Беллатор, это имеет место быть? Мне где-то несколько изданий спрашивали об этом. Я сказал, что к этим 2 миллионам надо добавить 0, чтобы хотя бы рассматривали это предложение. Логично. Тогда можем поговорить, а сейчас нет. Угу. Так, Шлеменко, вот он хочет в UFC. Вот как вы считаете, вот дальше? Или это все-таки тренерская деятельность? Или он все-таки себя покажет еще? Я думаю, он где-то и сейчас на уровне половины этих бойцов в своем весе. Ну, я не думаю, что это самое лучшее, о чем думает, что сейчас ему нужно в UFC. Это мое личное мнение. Сейчас я бы на его месте больше зациклился на том, чтобы создать школу Александра Шлеменко. Он образцово-показательный, ведущий здоровый образ жизни, сделавший оставивший большой след российского смешанного единоборства. Один из тех, кто с характером до сих пор держал напряжение болельщиков России. Я думаю, сейчас ему нужно работать на свою школу. Ну, с характером, да, безусловно, человек. Интересны ли вам бои в России? Будет ли он выступать в России, Хабиб, в перспективе? При таких обстоятельствах все возможно. А, вы имеете в виду то, что вот сейчас происходит? Да. А если да, как вы это все видите? Я думаю, тот же Синьпьер может приехать в Россию. Понимаете, один из тех, кого мы хотели видеть. Но это будет в ближайшую перспективу, допустим, человек, который не проиграл, человек, у которого было 2 пояса, и в 77, и 84, человек, вернувшийся спустя 4 года, взял следующий пояс. Это была моя мечта, может, она и реализуется. Я не исключаю это. У многих сейчас сложилось мнение такое, что Хабиб можно выиграть в любом состоянии абсолютно. Но тем не менее держать вот такую планку высокую, это не так легко. Вот. И хотя и у соперников нет меньшего желания его обыграть. Вот какая конечная цель? Где вот эта вершина амбиции? Где она, вот эта конечная цель? Вот, поверьте мне, что Хабиб один из тех лучших бойцов UFC, который больше всех пашет и работает. За 100 дней строго он уезжает, значит, в тренировочный лагерь, он выполняет весь объем. И я считаю, что Хабиб, чем 70, лучше подерется 77. Понимаете? Нам нежелательно было уходить, допустим, проведя 6-7 боев 70, уйти 77, опять начать все сначала. Поэтому мы решили все-таки довести. Это был самый трудный вес, там, где были лучшие бойцы 70. Теперь, я думаю, Хабиб может и перейти промежуточный и в другую категорию. В любое время подраться. Для чего? Чтобы хотя бы продлить продолжительность, значит, в боях. Вот я имею в виду, чем дольше, если он хочет выступить, он должен выступить, скажем, 77. И вполне спустя полгода Хабиб может освоить в этом весе. Хабиб не маленький, у Хабиба есть борьба, у Хабиба есть выносливость. Сейчас признанная техника, защита пояса. И в психологическом плане он проверен 27 боями. Хабиб спокойно может перейти в другую весовую категорию. Александр Карелин как-то сказал, что объяснять можно победы, поражение можно переживать. Вот как вы помогаете своим братьям, своим ученикам пережить поражение? Ну вот очень много журналистов пытались со мной говорить гипотетически, а если он проиграет? Нет, не Хабиб, а ваши другие. Об этом я даже у Хабиба даже не спрашиваю. Я вообще говорю, эту тему закрываю, я не обсуждаю. Вот кто у вас проигрывал, я имею в виду? Вот кто проигрывал, вот в последнем бою, это был Зайну Кушариб за пояс «Битва на Волге». Он убежал с гор со сбора. Он провел 1 сбор и убежал с 2 сборов. Он очень хорошо выступил 1 раунд с 1 сбора и проиграл 2 последующие. Что я могу делать? Человек не хочет расти, но дошел после 5 боев выигрыша до пояса. Ну, в финале он должен быть самым мобилизованным, собранным и так далее. Вы думаете, я мало говорил с ним на воспитательной теме? Нет. Я думаю, нет. Просто
у него внутри, значит, нет такой ответственности, как у меня. Может, он или у отломался? других, Нет? у моих бойцов. Ну, что делать? Это его выбор, и он показал то, на что он был готов. Это один из примеров. Или другой бой Сагида Изагахмаева, у которого 9-0, обыграл все и всю в России, и вышел против американца на короткой ноге, что им нужны были деньги. Абсолютно. Этот бой не обсуждался ни в сроках, ни с партнером со мной. И я узнаю, прилетая за рубежа, что он выходит на бой. Это все заявлено. Я, конечно, был категоричен. Я сказал, я в этом плане не отвечаю за результат уже заранее. Это не моя идея и не мой план. Он проиграл этот бой. Это было в Ростове. Таких боев случается, на них учатся, из них извлекают уроки. Но... Вы прощаетесь с этими людьми? А что делать? Не прощаюсь. Я постарался убедить его еще раз, значит, взять на вооружение то, что у нас в школе. Тщательная подготовка, и после того, как ты готов, выходить на бои. Но эти ребята иногда думают, что подготовившись на 30%, могут обыграть, заработать, на легкой ноге выйти из этого положения. Это не у каждого получается. А если в течение боя у Хабиба что-то идет не так, ему легко перестраиваться или нет? Ну, такого Хабиба давно не было. Но вот я возьму пример. Рустам Хабилов, когда выступал, вот в последнем бою в московском турнире, он практически проиграл первый раунд. Когда я зашел в октагон, на мне бывает зацеплен микрофон и так далее в эфире. Я говорю, Рустам, ты меня слышишь? Он говорит, да. А что ты делаешь, то, что я сказал? Он говорит, ничего. Ну, постарайся сделать, о чем я тебя прошу. Он сделал, на 180 градусов повернули мы тот план и уверенно выиграл второй раунд. Выходит на решающий раунд, минуты 2, он опять делает то, что хочет, а не то, что надо. У него уже закончился здесь уже голос, и я рукой начал бить Эседа рядом, Эмилия. Вот тот, который перекрыл и пару раз задел двоечка, троечка Макгрегора. Я говорю, Эсед, твоя черед. И он кричит ему, что надо возвращаться, надо думать, надо делать то, что тебе говорят. На что он кивнул головой и начал делать. И концовку раунда взял. Вот этот бой был на качелях. Ну, по ходу боя мы его изменили. Вот какой победе вы больше всего радуетесь? Досрочный. Да? Вот, который Ислам сделал с Глейсин Тибау на первой минуте и в первом раунде Джонсону, где он делал рычаг локтя. Это наша фишка, нашей школы, это от боевого самбо. Я ему сказал, если ты первый раунд закончишь, прижмешь его в сетке, соединишь ноги, переведешь, ты обходишь, садишься и делаешь рычаг локтя. Двойной узел. Это моя фишка, и он ее сделал. Я очень был рад. Вот такой победе. Досрочная и никаких вариантов у соперника. А Хабибу тяжело драться, биться, когда на него смотрят миллионы, начиная от детей, поклонников, заканчивая первыми лицами? В этом плане от зрителей у него не было никакой проблемы никогда. Он еще в детстве говорил, когда от дзюдо перешел к боям, я вижу сны, я бью, тысячные залы взрываются, говорит, и я роняю соперника. То есть он психологически и к этому не готов. действует, что много... Он к этому готов. Готов, да? Да. А кто работает психологической вот этой частью его? Ну, я всегда начинаю минут 15 воспитательного характера. Настраивать? Да, и когда у меня заканчивается тренировка, 67 человек, я попрошу сборников, там, 12-15 человек остаться. Ну и указываю на те недостатки, которые проявились у него в предыдущих боях. Где я видел недостаток, где он волновался, где он не то сделал. Я обсуждаю с лучшими бойцами своей школы это. Но он старается убрать их в следующем бою. И мы смотрим лучших 3 боя соперника и худших. Ну, извлекаем для себя выгоды из этих боев соперника. Немногие знают, что Хабиб много перенес травм, операций. Вот как его это все, вот эта череда травм не сломила? Кто был? В спорте вот есть такие цифры 26-28 лет. Это ты зрелый, лучшее время, лучшая форма. Именно эти годы Хабиб был выведен из строя с травмами, операцией спины, скажем, менес колена, крестообразные святки, перелом ребер, перелом кистей, открытый перелом руки. Ну, эти травмы были в течение последних 2 лет.
Поэтому я считаю, лучшие годы Хабиба были травмами. Выкинуты, получается, да? И как он психологически это перенес? Вот, как он не сломился? Именно это время он хотел уже закончить. Он мне говорил, что, может, Всевышний дает мне знать, что пора тебе заканчивать. Так. Я на что отвечал: после тяжелых таких моментов у Всевышнего есть такое мнение, есть благо. Да. Поэтому мы терпеливо ждали и переждали этот момент и пришли к тому, что пришли сейчас. Кто умеет терпеть, тот получает лучшее. Только терпеливо кусает вкус победы. А вам когда-нибудь предлагали деньги, ну не вам лично, но вот вашей команде, чтобы вы, к примеру, проиграли? Или хотя бы били не так сильно? Сплошь и рядом есть это, но нас это не касается. Но предлагали? Мне лично нет. А бойцам я на эту тему запрещаю говорить. Ага. Это человек, который продает честь, и люди не знают, о чем думать о нем. Это не должно быть вокруг нас. В каких случаях считаете обязательным бить очень жестко? Ну, вот в случае Макгрегора. Я думаю, именно в таких случаях. Мы знаем, что, к сожалению, у Хабиба, может, к счастью, нет столько времени, чтобы уделять семье. Вот. Его это как-то вот не беспокоит, что дети воспитываются, ну, как бы не видят так часто отца своего. Я думаю, время, которое он проводит дома, вот сейчас он никогда не бывает там на прогулках, парках, он не бывает там в свободном месте. Он все время с семьей и с детьми. Я думаю, это самые счастливые минуты его, когда он возится с дочкой и сыном. Вы не думаете, что чем чаще он выступает, тем больше он дает возможность соперникам изучить его досконально, до мелочей? Или изучить это одно, а победить это другое все-таки? Вы думаете, с момента, как мы одели футболку, нас не изучают? Ну, нет, конечно, изучают. Эксперты, лучшие эксперты разбирают мою технику 3 точек и высвобождение 4-й точки для удара. Я каждый раз придумываю 1-2 новые фишки. Ничего не стоит на месте. То есть надо постоянно придумывать что-то? Обязательно. Обязательно. Вот сейчас для другой плеяды молодых ребят. Раньше они были одни с вольной борьбы, другой самбо, дзюдо. А эти ребята, вот сейчас последнее поколение, из тайского бокса. Поэтому, вот, допустим, Амар в роли художника выступает ногами. Осман – это как греко-римский, значит, захват, клинч, броски. Магомед Али будет совсем другой. Мурат, я считаю, это вообще новое открытие этого сезона. У меня есть очень талантливых 6-7 человек новых ребят, 18-20 лет. Они через год-два заявят на мировом уровне. Дай бог. Это было бы вообще невероятно. От меня ждут этого, я должен показывать это. Вот в советское время очень много уезжало тренеров, особенно и в борьбе, да и не только в борьбе. Они уезжали, тренировали зарубежных и потом выводили против наших русских. По-разному можно деньги зарабатывать, да? Ну вот как вы относитесь? Очень хорошая тема, но мне кажется, сегодня об этом времени не хватит. Я к этому отношусь отрицательно. Выставлять людей, подготовить в другой стране против своей страны, не одобряю. Скажите, а Хабиба не пугает то, что, тем не менее, все-таки ему придется уйти со спорта, да, в какую-то незнакомую ему отрасль? Вот куда он может уйти? В политику или куда? Я думаю, достаточно опыта работать, скажем, в промоушене, в любом промоушене мира. Это раз. Может поработать тренером, может консультировать бойцов высших достижений, кто пробились в лучшие организации мира, и помогать им, консультировать, психологически настраивать, говорить о ошибках предыдущих. Поэтому предложений очень много, быть лицом любой компании. А в политической вы его не видите? Честно говоря, я бы не хотел бы видеть его политикой. Почему? Он же очень... Вы имеете в виду из-за прямолинейности? А так можно было бы в своей сфере руководителем, где будет польза от него, допустим, в одной из отраслей в спорте. Ну, пусть бы сделал то, что знает лучше всего. Вот по своему опыту большому, насколько могут быть случайными победы и поражения? Случайными могут быть несколько, там 1, 2, но максимум 3.
победы. Но если они продолжаются, это уровень класс. Если побеждаете, это класс, это уровень поставлен. А случайно можно 1 или 2 боя, ну максимум 3. Поэтому... Никак по-другому? Нет, никак. Значит, это школа, значит, это его уровень. Поэтому победы случайно долго продолжаться не могут. В другую весовую категорию Хабиб планирует переходить? Все время он говорит, я остаюсь в этом весе, но я вижу, что Хабибу пора переходить, и он может лучше выступить, чем 70-77. Вы согласны, что ни в каком виде спорта нет такого братства, как в борьбе? И может ли через года, там, через 10 лет, 20, вот это братство сохраниться? Оно у нас сохраняется. И оно в любом случае сохранится? Ну вот руководитель Кизилюртского района. Вот возьмем пример. Он занимался здесь, я занимался. Но он руководит достойно, хорошо, развивая свой район. Я двигаюсь по своей отрасли. Это братство разве не сохраняется и в пользу этого района, и моей республики, у вас, нашей да, страны. Вашего поколения. А молодые? Я думаю, вот наша задача передать те лучшие качества наши им. Вот то, что мы сохраняем лучше передать. Я всегда говорю о старой школе, о плановой экономике, о тех лучших традициях, которые были при СССР. Нельзя же все выбрасывать. Ну, есть моменты, где можно было сохранить продукцию со знаком качества того времени сегодня. На этот год уже у вас планы завершены? Нет, мне очень много предстоит. Допустим, Какие? я должен под крышу завести базу в горах. Значит, зеленые насаждения возле базы, где мы будем спортивную базу строить в Кирауле. Ну и нам хочется на берегу моря вложить какие-то средства, которые у нас есть для детей, для спортзала в Махачкале, в столице. Самое главное качество, которое вы взяли у своих родителей, у мамы и у папы? Это, наверное, любовь к труду и вот желание учиться и дать образование детям. Вы больше по складу отец или мать? Больше мама. Мама? Да. То есть ближе мама, в общем-то, была. Угу. А он был суров к вам? Все-таки мужчин надо воспитывать в строгости. Я бы сказал, отец был трудяга, делал объем работы за 2, за 3. Он был очень работоспособен. А мать все время переживала за учебу, за образованность. Ну, вот, болела за образование и воспитание. Может ли борьба стать популярной такой же, как ММА? Она очень популярна. Просто нужно ее развивать в правильных направлениях. А почему сейчас она не настолько... Ну, все-таки ММА, он намного выше. Я думаю, во-первых, они не делают то, что интересно людям. Скажем, зачем проводить в Будапеште 6-й раз чемпионат мира, там, где собирается всего 200 человек? Вот. Ну, ее нужно проводить в Иране, в Турции, в России, в Америке. Скажем, в тех странах, где ее любят и приходят болельщики. Я сторонник этого. Борьба должна быть для болельщиков, для зрителей. Вот после противостояния Хабиб-Конор, я думаю, мир ждет противостояния Саадулаев-Снайдер. Да. Зачем его проводить там, где будет 200 человек зрителей? Минимум 20 тысяч человек должны смотреть. Минимум на эту схватку. Она должна транслироваться, допустим, на всех площадях России, показывать молодежь, какой хороший наш олимпийский чемпион. Ну, этого не делается. Ну, это уже... Это вопрос не ко мне. Это уже вопрос к Михаилу Геразимовичу. Случалось ли вам ошибаться, и можете ли вы признать ошибку? Да. Я думал, 30 лет, что я специалист, но в 40 оказывался еще не специалистом. В 50 я понимал, что сколько много я допустил ошибок, методом проб и ошибок, когда рос как тренер, специалист. Ну и сейчас я продолжаю учиться и расти. Вы растете и... Да, я это чувствую. Я очень много разных моментов пользую на разных учениках. Ну и что дает ближайший, лучший успех, я его, допустим, сохраняю и передаю более опытным своим мастерам. А как стать чемпионом? Вот которые мальчишки вас смотрят, молодые ребята. Очень много примеров, то, что
В зале он идеально подходит для хорошего подготовленного спортсмена, но как только ты выводишь его на арену, он совсем другой. Следующий спортсмен, который вроде бы посредственный в зале, выводишь его на арену, он становится как тигр. Такое очень часто наблюдается. Это неожиданный поворот какой-то. А в какой момент вы, в каких случаях вы недовольны собой? Ну, когда я в командном зачете проигрываю какой-то стране, меня это вообще не дает покоя. Что для вас абсолютное счастье? Это когда у тебя хорошая семья, здоровые дети, и ты полезен твоему соседу, в своем селении, в городе, районе и для республики, я сказал, вот это самое большое счастье, что ты полезен обществу. Вы вспыльчивый человек? Ну, я очень быстро отхожу. Отходите? Ну, больше мне подходит, я, наверное, скорее всего, диктатор. В зале я быстро отхожу от этих вещей. Вам нравится находиться с самим собой, одиночество? Или вам нужно, чтобы около вас всегда был Ну, кто-то? после бурной работы я люблю тишину, покой и стараюсь анализировать все, что происходило. Как вы определяете понятие успеха? Человек, который полетел в космос, это успех? Или человек, который на изломе каких-то экономических событий урвал где-то деньги? Вот где, что понятие для вас успех? Но мне важно, зачем он полетел. Какая польза оттуда, раз полетел. Там же это затратно, как я понимаю. Оттуда нужно проследить, хотя бы взять преимущество, как передвигаются войска, обороноспособность страны, какая информация, кто как действует, куда передвигаются эти войска. Контроль, раз полетел. И много других моментов. А бизнес, который он делал, это для него. А человек, который полетел и во благо своего государства, я считаю, это почти до героя дошел. А для себя вот как вы определяете успех? Вот моя работа, она заключается в том, что я тренер. Я должен быть не только в зале тренер, я должен быть полезен во всех аспектах, которые провожу вместе с ним. Я должен его, если он молодой, маленький, еще в возрасте, скажем, до 15 лет, я должен настраивать его на учебу, к дисциплине, к уважению. И чтобы этот человек не только был спортсменом, а человек, так скажем, хороший семьянин, допустим, хороший специалист. Не только же в зале заканчивается жизнь его. Не все могут быть чемпионами. А если бы не было в вашей жизни борьбы? Если бы в вашей жизни не было единоборств, борьбы, спорта? Я ведь работал на разных должностях. Давайте возьмем вот... Я закончил Полтавский кооперативный институт по специальности бухучет и анализ хозяйственной деятельности. Лучше всего из того, что я делал, я очень хорошо стреляю. Потом считаю, потом только спорт. А какие качества борцовские и человеческие для вас неприемлемы? Предательство оно никогда, никем не одобрялось. Это качество я не люблю, предательство. Если в вас верит ваш друг, ну, как вы можете его подвести? Вы никогда не простите? Нет, я не могу это представить. Если человек верит мне и надеется мне, почему я должен подвести? Это, считаю, ненормально. А что вы еще не могли бы простить? Ну, я думаю, измена. Только это. Как вы видите свою старость? Как я вижу? Вашу старость? Ну, и с внуками на берегу или возле моих предков. Значит, рассказывая о том, что я в жизни считал главным, нужным, полезным, значит, передать внукам. Вот это я считаю такую старость. Она может завтра же прекратиться вообще. Нам неизвестно, сколько человек проживет. Мы должны быть готовы сегодня, завтра, чтобы нас понесли, хоронить. Мы должны быть готовы к этому. И ничего страшного в этом нет. Мы в мир приходим и уходим. А вы также жестко относитесь к своим внукам или все-таки уже к ним мягче? Я вам честно скажу, я совсем другой с внуками. Я вот, когда еще маленькие были мои дети, я почему-то думал, почему мне мешают мои родители воспитывать моих детей. Они настолько были добры к ним. И я вот помню, вот, как моя покойная мать защищала Хабиба. Даже
не давала думать о каком-либо наказании его мною. Хотя он шалил прилично. Но она его защищала. Она говорила, это все с возрастом уйдет, не нужно его за это наказывать. Раньше его мать защищала, сегодня уже президент защищает. Но все-таки наказание должно быть. В каких-то моментах должны быть ограничители. А к внукам уже все К по-другому. внукам я отношусь, наверное, десятки раз добрее, чем к своим детям. Ну и возраст, наверное, об этом говорит, и опыт. А чему больше всего радуетесь в жизни? Вот успехом, допустим, скажем, образование, потом только в спорте. Мне очень важна образованность моих племянников, детей, моих близких. Вот вы говорили о том, что человек уходит. Да, конечно, рано или поздно уйдет. А вы боитесь смерти? Нет, абсолютно. Я принимаю это как должное. Честно вам скажу, я не боюсь этой смерти. Не хочется в ближайшее время, хочется что-то больше приносить. Я ее не боюсь, и я знаю, что этому реально, я знаю, что будет конец. Вы должны быть готовы к этому. Времени. Мне кажется, так быстро летит время. 3-й год, и я начинаю там думать о детских садах, о школах, о дорогах. Не хотел бы пустую тратить, допустим, деньги. Пустую. Я хотел бы, чтобы они пошли на дороги, на мосты. То, что мне и будет приносить пользу и последующим поколениям, и мне после смерти. У меня очень мало новых друзей. Я готов остаться старыми друзьями, но не исключая такие моменты, что я встречу хороших людей. Но я любитель проверенными людьми оставаться. Главная мотивация для нас – это те люди, которые за нас болеют, переживают. Это очень важно. Эта мотивация двигала нас всегда. И после травм, когда мы вообще хотели завершить карьеру, она была связана с поддержкой нашим болельщикам. Ну и я стал уговаривать Хабиба, давай еще раз, последний раз. И нам все удалось.